С вами Прогрессив Сервис. Дорогие друзья, всем доброго дня. Погода замечательная, да? Охуительная. Просто потрясающая. Потеплело. Я сломал себе палец на левой ноге. Это вообще здорово. Лучше бы ты себе голову нахуй сломал, и мы твое лицо больше не видели в этом телефоне. Какая ситуация? Я еду на объяснение в милицию. Я фуражку взял с собой. Паспорта, так как у меня нету, буду заходить нахуй в руках с ней. У меня есть вот такая вот замечательная просто нахуй феска. Да, здорово. И как раз нахуй и за 8 тебя пересадят просто в автозак и отвезут в Пермский край нахуй. Класс, да? Да, здорово, блядь. Отличного настроения, прекрасного дня. С вами Прогрессив Сервис. Потанцуем сегодня, нахуй. С моей хромой ногой все равно. Ставьте лайки, пишите комментарии.